저는 말씀을 선포하는데 통역해서 전달하시려니까네 정말 하나님이 주시는 오력이 회복되도록 계속 기도하고 있습니다. Так как я передаю слово, переводчик это должен всё перевести, поэтому переводчику нужно опять сил. Я за это 마지막까지 действительно молилась. 하나님이 주신 힘으로 말씀 대언하도록 하겠습니다. Давайте силой Божьей будем передавать Слово Божье до последнего. 오늘은 다락방 전도 운동을 바르게 이해하는 마지막 내용입니다. Последнее — это правильное понимание движения горницы. 저희 교회가 하고 있는 운동이 다락방 전도 운동을 지속하고 있습니다. Наша церковь ведет движение проповедования горницы. 그 다락방 전도 운동은 성경에서 말하고 있는 전도 운동입니다. Вот это движение горницы — это то проповедование, которое говорится в Библии. 이 응답을 사도 바울 팀이 가장 잘 누리셨고요. И вот этим ответом очень хорошо наслаждался Павел и его команда. 저희 단체가 이 성경적인 전도 운동의 흐름 속에 인도받고 있습니다. И также наша организация тоже получает ответ такого вида проповедования. 사도행전 1장 12절로 14절 말씀을 마지막으로 읽도록 하겠습니다. Давайте зачитаем Деяния 1 глава с 12 по 15 стих. 읽어주세요. Читаю. Тогда они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Елеон, которая находится близ Иерусалима в расстоянии субботнего пути. И придя, зашли в горницу, где и пребывали Петр и Иаков, Иоанн и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матвей, Иаков Алфеев и Симон Зелот, и Иуда, брат Иакова. Все они единодушно пребывали в молитве и молении с некоторыми женами и Марией, матерью Иисуса, и с братьями его. И в те дни Петр... Аминь. 아멘. 말씀을 정리하도록 하겠습니다. Давайте начнем. 예수님께서 제자들에게 성경적인 전도 방법을 알려주셨습니다. Иисус научил учеников библейскому способу проповедования. 그래서 우리도 예수님이 알려주신 방법대로 응답받아야 됩니다. Мы сами тоже должны получить такой же ответ. 그게 마태복음 28장 18절로 20절에 약속되어 있습니다. Этот ответ написан в Матфея 28 главе с 18 по 20 стих. 예수님이 12제자와 70인 제자를 공생에 3년 6개월 동안 남기셨습니다. После своего 3-летнего служения Иисус оставил 12 учеников и 70 работников. 그들을 향해 예수님이 너희는 이렇게 말씀하십니다. И Иисус, обращаясь к ним, говорит: «Вы», но это в корейском переводе. 우리는 훈련받은 요원의 응답을 받으셔야 됩니다. А в русском и так говорится. Значит, мы должны получить ответ в взращивании работников. 이 사람은 완전 그리스도로 인생의 답을 낸 사람입니다. Это работники, те люди, которые обрели ответ Христом на всю свою жизнь. 그 제자를 향하여 뭐라 하느냐? 가라고 말씀하십니다. 가서 이렇게. И что Иисус сказал этим ученикам? Он сказал: «Идите». 우리가 살고 있는 지역 현장을 말합니다. Здесь говорится о местности, в которой мы живем. 그 현장에는 갈급하고 충성되고 사명된 제자가 숨겨져 있습니다. На этом месте действия сокрыты жаждущие люди, призванные люди и верные. 그래서 그 현장에 들어가서 영생 주시기로 작정된 자를 찾아 세우라는 겁니다. Иисус сказал, чтобы мы шли на это место действия и нашли тех, кто предоставлены к спасению, как это сказано в Деянии 13:48. 제자를 삼으라고 말씀하십니다. Далее Иисус сказал: «Научите». 어떻게 제자화 시키느냐? 복음 말씀을 반복하고 지속해서 복음에만 반응하는 사람을 찾는 겁니다. Как взращивать учеников, как учить? Нужно постоянно передавать только благую весть, постоянно ее повторять, и тогда появятся люди, которые будут реагировать на эту благую весть. 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 주라 하십니다. 교회화입니다. Далее Иисус сказал: «Крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа». Это церковь. 계속해서 생명 운동이 일어나야 세례를 주겠죠. Для чего крестить? Для того, чтобы постоянно вести движение жизни. 그들을 가르쳐 지키게 하라고 말씀하셨습니다. Далее Иисус сказал: «Уча их соблюдать». 이게 바로 전도화입니다. Это проповедование. 복음으로 훈련하고 양육시켜서 또 다른 전도 운동을 할 수 있는 그런 사람으로 만들라는 겁니다. То есть необходимо человека взращивать в благой вести и сделать так, чтобы он был таким человеком, который дальше может продолжать это движение жизни. 그래서 사람을 찾고 또 제자화 시킬 수 있는 재생산하는 응답을 받아라는 내용입니다.
Значит, получить ответ воспроизводства, когда человека, которого мы взрастили, может найти таких же учеников, и взрастить их и так далее. 제가 처음에 우리 목사님한테 복음을 받고 계속해서 본부 훈련과 교회 안의 훈련과 전도 현장 가서 훈련 받았습니다. Я получила благую весть от главного пастора нашей церкви, и потом я постоянно получала обучение в церкви, в головной организации, постоянно ходила на место действия. 그래서 목사님이 저한테 초동 현장에 말씀 운동 사역을 하라고 직분을 주셨습니다. Далее пастор дал мне должность, чтобы я занималась служением с детьми возраста начальной школы. 그래서 제가 렘넌트 사역을 계속 하게 됐습니다. Поэтому я начала заниматься служением с ремнантами. 그 속에서 복음에 반응하는 현직 교사, 부모님들, 렘넌트 제자 세워지도록 계속 현장 가가지고 복음 메시지 전달했습니다. Я постоянно ходила на места действия и искала тех людей, тех учителей воскресной школы, тех родителей, тех ремнантов, которые будут реагировать на благую весть. 그러면 그 사람이 교회 오면은 또 교회 안에서 예배 인도하고 초동 신학원이랑 훈련에 계속 데려가고 그렇게 훈련 속으로 계속 이렇게 양육시켜 갔습니다. Потом я взращивала этих людей, чтобы они приходили в церковь, чтобы они поступали в школу проповедования. 그 렘넌트가 자라나서 또 현장에서 전도 운동의 증인으로 서 있는 것을 보게 되었습니다. Я увидела, как эти ремнанты взрастают, на своих местах действия они становятся свидетелями проповедования. 제가 처음에 예수 믿고 이렇게 훈련 받았습니다. Я вот таким образом, по способу Иисуса, получила обучение с самого начала. 지금도 이 훈련 속으로 계속 이렇게 반복해서 인도받고 있습니다. Сейчас я постоянно повторяю этот цикл и постоянно нахожусь в этом обучении. 몇 년 전부터 목사님이 저에게 지역 현장을 주셔가지고 중직자님들 집에서 이 전도지교를 하고 있습니다. И недавно совсем пастор мне дал такое задание, чтобы я выходила на места действия и утверждала районные церкви в домах лидеров простых верующих. 그래서 예수님이 가르쳐준 그 성경적인 전도 응답을 마가다락방의 성도들이 이 응답을 체험했습니다. Верующие в горнице Марка испытали на себе ответ проповедования, о котором учил Иисус. 그래서 초대교회가 받은 응답을 우리 교회가 받아가야 됩니다. Поэтому этот ответ, который получили верующие ранее церкви, должна получить и наша церковь. 그림을 하나 그리겠습니다. 마가다락방입니다. Нарисуем картину. Это горница Марка. 마가라는 사람의 집에 제자들이 모였습니다. А в доме Марка собрались ученики. 그래서 우리는 이걸 마가다락방 전도라고 합니다. Поэтому мы называем наше движение проповедованием горницы Марка. 그 시대의 상황을 먼저 정확하게 이해하셔야 됩니다. Давайте сначала разберемся, какая же была ситуация в их эпоху. 법적으로 이단 누명을 씌워놨기 때문에 금종령이 내려져 있는 상태입니다. Из-за того, что их обвинили в ереси, они не могли свободно передвигаться и выходить из дома. 모여서 예배하고 기도하면 구속시킵니다. Им нельзя было приносить богослужение, собираться. 현장에서 전도하면 복음 전하면 스데반 같은 경우는 사형당했죠. И если они на местах действия проповедовали, то им подлежало умереть смертная казнь. 그리고 사회에 단절시켰습니다. И они были оторваны от общества. 그리스도 고백하면은 출교시킵니다. Если они исповедовались Иисуса Христа, исповедовали, то их схватывали и бросали в тюрьму. 그래서 경제적인 어려움이 왔습니다. Поэтому к ним пришла финансовые трудности. 그리고 이단 누명을 씌워놨습니다. И также их оболгали и сказали, что они являются ересью. 그리고 이제 유대 법으로 사도들에게는 지명 수배를 내려가지고 사도들을 잡아서 이렇게 죽이고 그랬습니다. Значит, иудеи выпустили такой закон, что всех апостолов можно было схватить и убить. 근데 이 마가다락방에 120명의 제자들이 모여서 언약 잡고 기도했습니다. Но 150 верующих собрались в горнице Марка и молились, ухватившись за завет. 그 언약이 사도행전 1장 1절에 우리가 기다리던 그 메시아가 그리스도 예수다. 예수 그리스도의 언약을 붙잡고 있었습니다. За какой завет они держались? Они держались за завет Деяния 1.1. Тот Мессия, которого мы ожидали, есть Иисус Христос. 사도행전 1장 3절에 그 그리스도는 죽으시고 부활하셨다. И также они держались за завет Деяния 1.3. Этот Христос воскрес. 그래서 부활의 주님을 직접 만나고 체험한 사람들이 여기에 모였습니다. В горнице Марка собрались люди, которые лично встретились с воскресшим Христом. 그리고 그분은 지금도
성령으로 살아서 역사하고 있다. 이 답을 Они 가진 верили, что сейчас, 사람들입니다. они имели ответ, что этот воскресший Христос сейчас действует Духом Святым. Деяние 1 глава, 4-5 стих. 그래서 모여서 성령 충만 받기를 위해 기도했습니다. 왜? 그리스도께서 우리에게 증거를 주실 거니까. Почему они молились, собравшись в этой горнице Марка? Потому что они верили, что если они будут молиться, Бог даст переполнение Духом Святым и даст свидетельство. 사도행전 1장 9절로 11절에 제 이름으로 다시 오실 거라는 언약 붙잡고 기도했습니다. И далее они молились за 9 и 11 стих. Они не верили, что Христос придет во второй раз, как Господин второго пришествия. 이 그리스도의 완전한 답을 낸 제자들이 120명이 모여서 사도행전 오늘 1장 12절로 15절에 모여서 기도에 집중했습니다. И вот эти 150 учеников, которые верили в Христа, ухватились за конкретный завет, собрались в горнице Марка и молились, как об этом говорится в 1 главе с 12 по 15 стих. 12사도와 중직자 70명 그리고 제자들과 여인들이 모였습니다. Собрались 12 апостолов, 70 учеников, и также женщины и остальные ученики. 감남산에서 40일 동안 메시지를 받은 사람들이 마가다락교회에 모여서 10일 동안 더불어 마음을 같이하여 기도했습니다. Собрались те люди, которые находились на горе Илион и слушали послание от Иисуса. Потом они собрались и молились в течение 10 дней. 응답이 왔는데 사도행전 2장 1절로 47절에 5가지 능력, 5가지 문, 5시간표가 이루어졌습니다. Они молились и получили ответ. Деяния 2 глава с 1 по 41 стих. Значит, открылось 5 дверей, 5 видов силы сошли на них, и 5 видов расписания исполнилось. 이 마가다락방에서 시작된 다락방 전도 운동이 베드로를 통하여 전달되고 바울 팀을 전달해서 나중에 로마를 복음화하는 로마서 16장의 제자들까지 이 응답을 받았습니다. Вот это движение горницы Марка распространялось через Петра, потом через Павла, затем оно дошло до Рима и передалось работникам, которые перечислены в 16 главе к римлянам. 그리고 지금 저희 교회와 저의 삶까지 이 축복이 전달됐습니다. И теперь это благословение дошло даже до нас с вами, до наших церквей. 저와 여러분이 가장 축복된 자리에 있는 겁니다. Мы с вами находимся на самых благословенных местах. 하나님이 주신 언약 붙잡고 기도했는데 언약이 성취되는 것을 체험했습니다. Верующие ранее церкви испытали, что Божий завет, за который они держались, исполнился. 사도행전 2장 1절로 4절에 불같은 바람 같은 성령의 역사가 이 마가다락방에 임했습니다. Деяние 2 глава с 1 по 4 стих. Действие, подобное ветру и огню, сошло на горницу Марка. 사도행전 2장 9절로 11절에 15개 나라에 선교의 문이 열렸습니다. С 9 по 11 стих 2 главы говорится о том, что открылись двери в 15 стран. 사도행전 2장 14절부터 21절에 베드로가 성취될 말씀을 선포했습니다. С 14 по 21 стих говорится о том, что Петр произнес исполнившееся Слово Божье. 그리고 그 제자들이 흩어졌는데 3천 제자가 일어났습니다. Ученики рассеялись, и встало 3000 новых учеников. 그들이 모여서 헌금을 했는데 빛의 경제 응답이 일어났습니다. Они собрались и делали пожертвования, и получили ответ финансов света. 그들이 날마다 현장에서 찬양하고 기도하고 복음 전했는데 날마다 주께서 구원받을 사람을 더하여 주셨습니다. Каждый день, собираясь на местах действия, прославляли Бога, молились, проповедовали, и каждый день Бог прилагал к ним спасаемых. 현장에 말씀의 능력이 나타난 겁니다. На месте действия проявлялась сила слова. 자, 저와 여러분이 정확한 언약을 붙잡고 기도의 비밀을 누리고 있으면 하나님은 우리에게 똑같은 이 응답의 축복을 주시는 겁니다. Если мы с вами будем держаться за конкретный завет и наслаждаться тайной молитвой, тогда Бог даст непременно нам такой же ответ. 자, 그래서 우리는 마가다락방에서 시작된 그 다락방 전도를 누려야 되는데, 자, 어떻게 언약을 붙잡고 응답 받아야 되는지 나와 있습니다. Также мы можем получить ответ проповедования горницы. 하나님은 모든 나라, 모든 민족, 모든 지역에 복음이 증거되어지는 것이 하나님의 계획입니다.
Божий план заключается в том, чтобы в каждой стране, в каждом народе, в каждом районе было проповедование благая весть. 하나님의 계획은 마태복음 24장 14절에 분명히 약속되어 있습니다. Об этом говорится Матфея 4:14. 그래서 하나님은 모든 지역에 절대 계획을 갖고 있습니다. На каждый район Бог имеет абсолютный план. 그게 뭘까요? Что это? 모든 사람이 다 복음을 듣게 하는 겁니다. Чтобы все абсолютно люди услышали благую 한 весть. 명도 빠짐없이 믿는 게 아니고 복음을 들어야 됩니다. Не то чтобы все поверили в нее, но чтобы все услышали. 그래서 내가 있는 현장에 말씀 운동을 펴서 전도 운동을 하는 겁니다. Поэтому на моем месте действия необходимо распространять движение Слова Божьего, движение проповедования. 말씀 운동을 피는 이유는 전도 운동을 위해서 말씀 운동 시스템을 만들어 놓고 말씀 운동을 펴는 겁니다. Движение Слова необходимо проводить ради проповедования, то есть необходимо поставить систему движения Слова для того, чтобы получалось проповедование. 그래서 거기에서 제일 먼저 해야 될 게 뭐냐면 기도 운동부터 해야 됩니다. А для этого в первую очередь необходимо вести движение молитвы. 기도 운동을 해야 흑암이 꺾이고 성령의 인도받을 수 있습니다. Потому что когда мы молимся, мы можем получить руководство Духа Святого, и когда мы молимся, рушится тьма. 그리고 현장에서 말씀 운동을 펴면 구원받을 영혼들을 하나님이 붙이십니다. Если мы на месте действия будем вести движение Слова, тогда Бог будет присоединять души, которые предоставлены к спасению. 영생 주시기로 작정된 자를 하나님이 불신자 속에 다 예비해 놓으셨다 하셨습니다. Среди неверующих Бог подготовил тех людей, которые предоставлены к спасению. 그래서 우리가 어느 지역을 선정하는 겁니다. Поэтому каждый район нам нужно 그러면 그 지역에 제일 먼저 누구를 찾아야 되냐면 제자를 찾아야 됩니다. исследовать и найти ученика в каждом районе. 주로 그 제자의 집이 말씀 운동을 하는 시스템이 되어집니다. И в доме этого ученика необходимо поставить систему движения Слова. 저는 우리 아이들이 다니고 있는 학교 현장에 갑니다. И далее мы идем на место действия школы наших ремнантов. 그 부모님이 제자라고 생각하고 들어갑니다. Входим на место действия школы, как думая, что и родитель этого ремнанта является как 그래서 главный 그래서 그 렘넌트 руководитель этой горницы. 집에서 말씀 운동을 펴니다. И в доме этого ремнанта мы проводим движение Слова. 자, 제가 우리 중직자님이 살고 계시는 한 지역으로 들어갑니다. Вот, допустим, мы входим в тот район, где живет лидер простого верующего. 그러면 простых верующих. 복음으로 훈련된 그 중직자가 제자인 겁니다. Тот лидер простых верующих, который уже имеет благую весть, он является учеником. 그 제자의 집이나 현장에서 함께 말씀 운동을 펴는 겁니다. И в доме этого лидера простого верующих мы проводим движение Слова. 사도 바울이 전도 1차, 2차, 3차 여행을 가는 키가 지역을 찾아 들어가서 말씀 운동을 펴서 제자를 세우고 복음 운동 지속할 시스템을 세워놓고 다른 지역으로 빠져나왔습니다. Посмотрите на путешествия миссионерские Павла. Он входил в какой-то район, он там находил ученика, в его доме он утверждал систему движения Слова, и потом дальше шел в другую местность. 그래서 하나님의 말씀을 지속해서 전달할 사역자가 필요합니다. Поэтому необходим служитель, который будет постоянно вести движение Слова. 24 기도의 망대를 세울 조장이 필요합니다. И также необходим лидер, командир горницы, который будет 24 часа молиться. 그리고 그 성도들이 같이 팀이 되어져서 현장에서 전도 운동을 펼치는 겁니다. А верующие становятся командами с этим служителем и лидером и ведут движение проповедования на месте действия. 그럼 네 번째, 바리새 교회와 초대교회의 다른 점이 무엇이었는지를 정확하게 보고 우리가 어떻게 응답받아야 되는지 확인하셔야 됩니다. В-четвертых, мы должны с вами рассмотреть, чем отличается фарисейская церковь от ранней церкви и знать различия. 지금 우리로 말하면 우리는 마가다락방에서 일어났던 그 전도 운동을 어떻게 해야 되는지 답을 얻으셔야 됩니다. Мы с вами должны обрести ответ, как мы должны вести с вами движение проповедования горницы. 자, 바리새인들은 현장의 문제를 육신 문제라고 생각했습니다.
Фарисеи думали, что проблема местодействия заключается в плотских проблемах. 근데 우리는 현장의 문제가 영적으로 오는 문제라고 정확하게 보셔야 됩니다. Но мы с вами должны понимать, что проблема, все проблемы на местодействии, которые есть, пришли из-за духовной проблемы. 우리 아이들에게 진짜 문제가 뭔지 알려주셔야 됩니다. И необходимо нашим детям тоже рассказать, в чем заключается настоящая проблема. 육신의 문제는 누구나 다 알 수 있는 보이는 문제입니다. Плотские проблемы — это все видимые проблемы, которые есть у всех людей. 근데 그 사람의 성장 과정과 마음과 생각 속에 뭔가가 각인되어 있는 숨겨진 문제가 있습니다. Но у всех людей есть скрытые проблемы, которые в них закладывались еще в процессе взросления. 자, 이 육식 보이는 문제가 삶이라면은 숨겨진 문제는 마음과 생각입니다. Видимая проблема — это жизнедеятельность, а скрытые проблемы — это наши мысли и сердце. 근데 우리 인간은 영적 존재이기 때문에 창세기 3장 사건을 통하여 영적 문제가 인간에게 온 겁니다. Но мы сами люди являемся духовными творениями, и поэтому из-за бытия 3 главы с этого события к нам приходит духовная проблема. 문제가 올 수밖에 없는 근원적인 문제가 있었다라는 거예요. У всех людей есть коренная проблема, из-за которой просто не могут не переходить остальные другие проблемы. 그게 바로 하나님을 떠난 문제, 죄 문제, 그리고 사단이 만들어 놓은 문제라는 거예요. Это проблема ухода от Бога, это проблема греха и проблема сатаны. 저와 여러분이 이 눈을 여셔야 되고요. 후대들에게 끊임없이 이 눈을 열도록 포럼해 주셔야 됩니다. Мы с вами сами должны открыть на это глаза и также постоянно проводить форум с нашими потомками, чтобы у них тоже открылся такой взгляд. 그래서 바리새인들은 육신 문제니까 율법적으로 할례를 시키고 육신적으로 해결해야 된다라고 계속 틀린 답을 줬어요. Так как фарисеи думали, что проблема заключается в плотском, поэтому постоянно делали акцент на чем? На обрезании, на том, что нужно по плотскому решать плотские проблемы. 근데 초대교회 성도들은 현장의 문제가 영적 문제라고 알기 때문에 그리스도를 강조하고 반복하고 지속한 거예요. Но ранее церковь знала о том, что настоящая проблема человека заключается в духовной проблеме, поэтому они делали постоянно акцент на Христе и постоянно о нем говорили. 사도 바울이 가는 현장마다 이 그리스도의 말씀을 일심전심 지속해서 증거했습니다. Павел, когда шел на место действия, он постоянно с единым сердцем, с полным сердцем в постоянстве говорил только о Христе. 그래서 우리가 강조하고 반복하는 이유가 여기에 있어요. В этом заключается причина, почему мы должны делать акцент на Христе и почему мы должны о нем повторять постоянно. 제일 먼저 복음의 눈으로 사람을 진단하셔야 됩니다. Во-первых, необходимо духовными глазами смотреть на человека и ставить ему диагноз духовный. 예수를 믿어야 될 이유를 진단하는 거예요. Необходимо человеку сказать, почему ему нужно верить в Иисуса Христа. 정확하게 진단해주고 정확한 해답을 전달합니다. 그리스도를. Поставить вот такой духовный диагноз и потом дать конкретный духовный ответ Христом. 자, 쉽게 말하면 불신자에게 예수 믿어야 될 이유를 설명하고 복음을 전해서 예수님을 영접하도록 도와주는 거예요. Другими словами, неверующим нужно сказать о том, что он должен верить в Иисуса Христа, дать ответ Христом и привести его к принятию. 근데 예수님을 믿었지만 오랫동안에 영적 문제가 각인 뿌리 체질되어 있잖아요. 그걸 계속 말씀 다락방을 해가지고 치유해 줘야 돼요. Но есть такие люди, которые долгое время верят в Христа, но пока еще не получили исцеление от своих ран, от запечатленного корня и сущности, вот с такими людьми нужно постоянно проводить горницу и исцелять их Словом Божьим. 복음 메시지를 지속해서 계속 줘가지고 잘못된 각인 뿌리 체질들을 바꿔줘야 돼요. Необходимо постоянно повторять спасание благой вести для того, чтобы изменить неправильное запечатленный корень и сущность. 마지막으로 그 사람에게 이제 제자의 미션과 사명을 딱 심어줘야 됩니다. И в последнюю очередь необходимо этому человеку посеять миссию. 우리가 하고 있는 사역이 바로 이 사역이에요. Мы с вами ведем именно такое служение. 그리고 세 번째는 대상을 보는 눈입니다. В-третьих, взгляд на объект проповедования. 제가 마태복음 13장 말씀드렸는데 길가밭, 가시밭, 돌짝밭 중요한 게 아니고 옥토를 찾는 거예요. Как я уже говорила, в Матфея 13 главе говорится о нескольких видах почвы. Это каменистая почва, почва у дороги, тернистая почва. Но это не важно, куда упало семя, нужно постоянно сеять. 진짜 순수하게 복음에만 반응하는 사람을 찾는 겁니다. Необходимо сеять и найти того человека, который будет реагировать только на чистую благую весть. 그래서 사람들이 예수를 믿을 때는 뭔가 동기가 있어요. У всех людей в основном есть мотивы, почему они верят в Иисуса Христа. 병에 걸려 있는 사람들은 예수 믿으면 병이
병을 낫을 수 있다라는 생각으로 그 동기를 가지고 예수를 믿고 교회 옵니다. Вот, допустим, люди, которые болеют чем-то, они хотят верить в Иисуса, потому что хотят получить исцеление от своей болезни, и именно поэтому приходят в церковь. 어떤 사람은 사업을 하는데 교회 가면은 이 사업 문이 열릴 수 있겠다는 생각으로 그 야망 가지고 교회 오는 사람도 있어요. А некоторые люди, допустим, которые занимаются бизнесом, думают, что если они придут в церковь, может быть, у них появятся какие-то новые знакомства, благодаря которым они могут расширить свой бизнес, имея вот такие амбиции, приходят в церковь. 자기 이익을 위해서 신앙생활 하는 사람이 있다니까요. То есть люди, которые ведут жизнь веры ради своей выгоды. 계산한 사람이 있어요. Есть люди, которые имеют свои какие-то скрытые расчеты. 이 사람을 우리는 무리라고 합니다. Вот эти люди все являются толпой. 예수님이 공생애에 사역할 때 수많은 무리들이 먹을 것 때문에 치유받으려고 자리를 하나 얻으려고 예수님 따라다녔어요. Когда Иисус вел свое служение на земле, за ним следовала огромная толпа, которая состояла из людей, которые следовали за ним, потому что хотели покушать, 자기 потому что хотели получить какую-то 자기 должность, потому что хотели получить какую-то выгоду. 자기 동기를 채우기 위해서 예수님 따라다닌 거예요. Они следовали за Иисусом для того, чтобы исполнились какие-то их мотивы. 근데 예수님이 잡혀가고 십자가에 죽은다니까 다 도망갔어요. Но когда Иисуса схватили и распяли, они все убежали. 진짜만 남는 거예요. Остались только настоящие ученики. 감람산에 약 500여 명의 제자들이 부활의 주님을 만났었습니다. И потом уже на горе Илион с воскресшим Христом встретилось только 150 человек. 근데 마가다락방에는 120명만 왔어요. А вернее, больше человек было на горе Голгофе, извините, а потом в горнице Марка было 150 человек всего. 진짜 오직 복음 사랑하는 사람들이에요. Люди, которые по-настоящему любили благую весть. 진짜 현장의 문제가 영적 문제라는 걸 알고 이 복음을 전하는 전도와 선교의 의미를 가진 사람들이 모인 겁니다. Те люди, которые по-настоящему понимали, в чем заключается настоящая проблема человека, и те, которые по-настоящему жили ради проповедования и миссионерства. 그래서 우리 목사님이 우리 부교육자들 모아놓고 항상 하시는 말씀이 있어요. 인본주의 쓰지 마라. 그럼 제자 못 찾는다. Вот пастор, когда собирает нас, заместители пастора, проповедника, всегда нам говорит, никогда не используйте человекоцентризм, потому что таким 숨은 동기, способом вы никогда не найдете настоящего ученика. 숨은 동기를 버려라. 그래야 제자 찾을 수 있다. Отбросьте все свои мотивы, только тогда вы сможете найти настоящего ученика. 네 인격을 가지고 사역하지 마라. 그럼 제자 못 찾는다. Не используйте свои какие-то человеческие качества, чтобы вести служение. Таким образом вы не найдете ученика. 잘해줄 필요도 없다. 말씀 따라오는 사람이 제자다. Самый верный ученик – это тот, кто следует за Словом Божьим. 항상 저희들에게 하시는 말씀입니다. Вот такое слово он постоянно говорит нам. 그래서 우리의 관심이 전도와 선교에 있어야 되는 거예요. Наш интерес должен находиться в проповедовании и миссионерстве. 현장에서 복음 전하잖아요. 그러면 제자는 바로 이야기합니다. 이 복음 내 아들 딸에게도 전해주세요. 이 복음 내 동생한테도 전해주세요. 바로 이렇게 말한다니까요. 영접하자마자 진짜 제자는 Настоящий ученик, знаете, как реагирует на благую весть? Когда он только слышит благую весть впервые на месте действия, он сразу говорит, давайте вот эту благую весть передайте, пожалуйста, моим детям, передайте, пожалуйста, моим родителям, передайте, пожалуйста, моим там, друзьям, родственникам. 제가 현장에서 복음을 딱 전하고 영접했는데 바로 저보러 우리 아이가 조금 있으면 학교에서 올 텐데 우리 애한테도 이 복음 말해라 그래서 제가 가서 복음 전했습니다. Допустим, встретился с человеком, только впервые он слышал благую весть, только принял Христа, и он говорит, вы знаете, мой сейчас сын или, или дочь находится в школе, давайте ее подождем, и чтобы она тоже услышала благую весть, или он. 영접하자마자 바로 그랬다니까. 우리 남편도 내일 오셔서 복음 전해달라고. И только человек уверовал в Иисуса Христа, и он говорит мне, допустим, эта женщина говорит, завтра приходите, чтобы мой муж тоже услышал благую весть. 뭐 조금 있다가 우리 친정 식구들한테 복음 전하러 같이 좀 가달라고. 제자는 복음 받자마자 이 전도 선교에 눈을 확 띄어서 생명 살리는 일에 관심을 갖는다니까요. Вот настоящие ученики, как только они приняли Христа в свое сердце, они сразу имеют интерес в спасении других людей. 결론입니다. 마지막 그림을 그리고 마치도록 하겠습니다. В заключение я нарисую вам картину, и мы закончим. 지구입니다. Это земной шар. 우리는 237 나라가 복음 받도록 기도하고 있습니다. Мы с вами молимся за то, чтобы 237 стран всей земли получили благую весть. 2만 4천 종족이 있지만 아직 복음을 한 번도 듣지 못한 종족이 5천 종족입니다.
На земном шаре очень много племен, но еще 5000 племен ни разу не слышало благую весть. 거기에 미래 살릴 숨겨진 렘넌트가 있습니다. И среди этих людей есть скрытые ремнанты, которые будут спасать будущее. 그런데 눈에 보이지 않는 사단이 이 지구를 영적으로 잡고 있습니다. Но невидимый сатана держит в своих руках земной шар. 20가지의 망대를 탁 만들어서 많은 사람을 멸망으로 끌고 가고 있습니다. Он поставил 20 башен и ведет всех людей к погибели. 다 있는데 전 세계에는 딱 하나가 없습니다. В этом мире есть абсолютно все, кроме одного. 그래서 우리는 이 현장에 예수가 그리스도라는 인생의 해답을 전달해야 됩니다. Поэтому мы с вами в этом мире должны говорить только о Христе, И то, что есть только Он и есть 사탄의 ответ. 나라를 무너뜨릴 하나님 나라의 일을 미션으로 붙잡으셔야 됩니다. И мы с вами должны ухватиться за дела Божьего Царства, как за нашу миссию. 우리 힘으로 흑암을 못 이기니까 사도행전 1장 8절에 위에서 주주는 영적인 힘을 가지고 우리는 전도자의 삶을 살아야 됩니다. Мы с вами не можем своими силами победить эту тьму, поэтому мы должны с вами жить силой, которая дается нам свыше, Деяние 1:8. 사단은 나 중심, 물질 중심, 성공 중심으로 살아가게 합니다. Сатана делает так, чтобы мы жили сосредоточившись на себе, на плотском и на успехе. 그런데 우리는 오직 그리스도, 오직 하나님 나라, 오직 세계 복음화의 미션을 언약으로 붙잡고 사셔야 됩니다. А мы с вами должны жить, ухватившись за завет Деяния 1:8, только Христос, только Божье Царство, Деяние 1:3, только сила Духа Святого, Деяние 1:8, ухватившись за этот завет, как за миссию должны жить. 이 사단은 정치, 경제, 문화를 무속, 점술, 흑암 문화로 만들어서 세계를 장악하고 있습니다. Сатана захватил в свои руки политику, экономику и культуру, и через колдовство, гадание и культуру идолопоклонства, и держит в своих руках весь мир. 그래서 우리는 원색 복음, 오직 복음, 순수 복음을 지속해서 누리고 전달하셔야 됩니다. Мы с вами должны постоянно наслаждаться и передавать только благую весть, первоначальную благую весть и чистую благую весть. 이 사단은 모든 사람의 인생을 6가지 운명에 묶어서 끌고 다닙니다. Эта сатана поймал всех людей в сети 6 состояниях неверующего человека и ведет их за собой. 근데 저와 여러분에게는 하나님의 자녀된 신분 권세를 주셨습니다. Но нам с вами Господь дал статус и власть Божьего чада. 이 속에 죽어가는 영혼들을 살려내라고 7가지 축복을 우리에게 언약으로 주셨습니다. Для того, чтобы спасти людей, находящихся в руках дьявола, Он дал нам с вами 7 благословений. 그래서 우리는 마태복음 28장 18절로 20절에 성경적인 제자 운동해야 됩니다. Поэтому мы с вами должны вести библейское движение учеников, Матфея 28 глава, с 18 по 20 стих. 하나님은 러시아 나라에 세계를 복음할 제자를 숨겨 놓으셨습니다. В России Бог сокрыл учеников, которые будут заниматься евангелизацией России. 그 제자들이 일어나서 세계를 살리도록 하나님 역사하실 겁니다. Бог будет действовать так, чтобы эти ученики встали и совершили евангелизацию России. 마가복음 예. 16장 15절로 20절에 우리는 성경적인 치유 운동을 해야 됩니다. И также Марка 16 глава, с 15 по 20 стих мы с вами должны вести библейское движение исцеления. 병이 낫고 안 낫고가 중요한 게 아니라 근본을 치유해 주는 겁니다. Не важно, исцелилась болезнь или нет, важно коренное исцеление. 마귀 자녀를 하나님의 자녀된 신분으로 치유하는 겁니다. Необходимо изменять статус человека и делать его чадом Божьим. 전도자의 삶을 살 수 있도록 전인을 치유하는 겁니다. Необходимо исцелять человека и делать так, чтобы он смог жить жизнью благовестника. 그리고 우리는 사도행전 1장 1절로 11절에 성경적인 서밋 운동 하셔야 됩니다. И также Деяние 1 глава с 1 по 11 стих мы с вами должны вести библейское движение саммита. 그래서 우리 교회에서 3가지를 기도하고 준비하셔야 됩니다. В нашей церкви необходимо молиться и подготовить 3 вещи. 이방인의 뜰, 치유의 뜰, 아이들의 뜰을 만들어야 됩니다. Необходимо поставить двор для язычников, двор для исцеления и двор для потомков. 지금 전 세계 교회가 이 세 뜰이 없어서 무너져 가고 있습니다. По всему миру нет этих 3 дворов, поэтому весь мир разрушается. 이방인의 뜰은 불신자를 전도하는 겁니다. А двор для язычников что означает? Это проповедование неверующим. 치유의 뜰은 근원적인 문제 해결해 주는 겁니다. А двор для исцеления – это исцеление коренной проблемы. 아이들의 뜰은 우리 후대들을 복음 안에 세워가는 겁니다.
А двор для потомков — это утверждение и евангелизация наших потомков. 그래서 하나님 우리에게 금토일 시대를 준비하라는 미션을 주셨습니다. Поэтому нам с вами Бог дал миссию открыть эпоху с пятницы по воскресенье. 금요일 밤에 우리 모든 교육자와 중직자와 부모가 시대와 미래를 놓고 기도해야 됩니다. В пятницу наши лидеры простых верующих должны по-настоящему молиться за церковь, за будущее, за ремнантов. 토요일 날 아이들을 불러놓고 복음 전해주고 기도의 힘을 키워주고 보좌의 달란트를 찾을 수 있도록 인턴십의 장을 만드셔야 됩니다. А в субботу необходимо созывать ремнантов в церковь, проповедовать им благую весть, учить их молиться, взращивать в них молитвенную силу и помогать им выявить талант престола. 그리고 주일은 모든 가족과 성도가 하나 되어져서 성삼위 하나님께 예배드리는 겁니다. А в воскресный день нужно сделать так, чтобы все члены церкви собрались, стали одним целым и наслаждались благословением престола. 그래서 지금 사단은 명상 운동을 만들어내서 수많은 사람들을 영적 문제로 멸망으로 끌고 가고 있습니다. Сейчас сатана множество людей ведет к погибели через движение медитации. 명상은 나에게 집중하는 겁니다. Медитация — это сосредоточенность на себе. 명상은 내가 주인 된 상태를 집중시키는 겁니다. Сосредоточенность — это когда человек становится сам себе хозяином. 성경은 내가 주인 되는 게 아니라 악한 영이 사로잡는다고 기록되어 있습니다. Но в Библии говорится, что человек не может быть сам себе хозяином. Такой человек непременно схвачен дьяволом. 묵상은 성삼위 하나님께 집중하는 겁니다. А размышление — это когда мы с вами сосредотачиваемся на триедином Боге. 우리 인생의 해답 대신 그리스도께 집중하는 겁니다. Когда сосредотачиваемся на Христе, который является ответом на нашу жизнь. 하나님이 이루실 말씀에 집중하는 겁니다. Когда мы сосредотачиваемся на Слове Божьем, которое Бог непременно исполнит. 그래서 우리는 묵상 시대를 열어서 하나님과 소통할 수 있는 영적인 힘을 기르도록 후대를 세워가고 도와주는 겁니다. Поэтому нам с вами необходимо открыть эпоху размышления и в потомках взращивать духовную силу, чтобы они могли общаться с Богом. 그래서 막 들숨, 날숨, 멈숨하면서 호흡 속에 언약을 담아서 24 기도할 수 있도록 도와주는 겁니다. Необходимо помочь им молиться с ними глубокой молитвой, вернее, молитвой с дыханием, для того, чтобы они могли в свое дыхание вложить завет и молиться 24 часа в сутки. 저희 교회가 가지고 있는 미션입니다. Это миссия, которую имеет моя церковь. 제가 날마다 기도하는 제목입니다. За эти 7 молитв я молюсь каждый день. 그래서 하나님 우리에게 묵상할 수 있도록 7망대, 7여정, 7이정표 정확하게 말하면 136개 메시지가 나왔습니다. Поэтому Бог дал нам 136 посланий, которые пастырю подытожил в молитву 777, чтобы мы могли с вами размышлять. 저는 그걸 가지고 호흡하면서 기도합니다. И мы с вами, имея эту молитву 777, молимся с глубоким дыханием. 그리고 성경에서 말씀 찾아가지고 계속 편집시켜 가고 있습니다. Также мы ищем места из Писания, которые относятся к этой молитве, и постоянно упорядочиваем в себе это слово. 제가 사역하는 중직자들, 새가족들, 렘넌트에게 777 기도를 하고 같이 하도록 도와줍니다. Я всегда помогаю молиться этой молитвой 777 всем людям, с которыми я веду служение, и новообращенными, и с лидерами простых верующих, и с ремнантами. 제가 기도하고 마무리하도록 하겠습니다. Давайте я помолюсь, и мы закончим. 하나님, 2000년 만에 회복된 원색복음과 성경적인 전도운동의 흐름 속에 우리 교회와 우리를 불러주심 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за то, что призвал нас в движение проповедования горницы, которое было восстановлено через 2000 лет. 전 세계가 그리스도 하나 없어서 죽어가는 현장을 정확하게 보게 하여 주옵소서. Помоги нам точно увидеть, что на месте действия не хватает Христа, и именно поэтому люди погибают. 교회가 그리스도 아닌 다른 것에 빠져 있음을 정확하게 보게 하여 주옵소서. Помоги нам точно увидеть, что церковь не говорит только о христианах, а находится в чем-то другом. 그래서 우리를 이 신학교로 부르신 이유와 복음 가진 교회에 부르신 이유를 발견하는 은혜를 허락하여 주옵소서. Поэтому помоги нам выявить причину, почему Ты нас призвал именно в эту церковь и именно в семинарию. 우리를 통하여 성경적인 전도 운동이 우리가 있는 후대 현장에 펼쳐지도록 역사하여 주옵소서.
Воздействует, чтобы библейский метод проповедования был распространен среди потомков, которые находятся на местах действия. 마가다락방에서 시작된 그 성경적인 전도 운동이 우리 후시대까지 전달될 수 있도록 성령께서 인도하여 주옵소서. Дух Святой, веди нас, чтобы это движение проповедования библейское, которое началось с горницы Марка, было передано нашим потомкам. 우리 인생이 전도자의 삶을 살며 전도자의 여정을 걸어갈 수 있도록 세밀히 인도하여 주옵소서. Дай нам новые силы, чтобы мы могли жить жизнью благовестника и идти по этому пути. 살아계신 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молимся во имя живого Господа Иисуса Христа.